Так, ну что, уважаемые мои коллеги, уже могу сказать, так, прямо коллеги. Вот в данной обстановке, в которой сейчас мы находимся, это, скажем так, ну, открыто, это уже логический конец. То есть все довольны, все настроены положительно. И если сегодня вечер удался, он уже таки удался, потому что есть и наши бывшие студенты сегодняшние уже ученые, есть наши преподаватели, наш уважаемый декан, есть зам декан. То есть, если они соизволили прийти сегодня к вам, значит, они считают вас уже состоявшимися людьми. И что я хочу от себя вам пожелать? Оставайтесь такими, какими вы есть. Никогда не думайте о плохом, думайте только о хорошем. Помните о нас и помните, что вот эта цепочка, которая у нас с вами уже состоялась, чтобы звенья эти укреплялись, и с каждым годом вы к нам опять приходили, через 20 лет приводили своих детей, там через 18, мы будем вас учить Спасибо. с вашими детьми, добивайтесь самых высоких высот и не останавливайтесь уже на достигнутом. Повышайте свою квалификацию, будьте счастливы, будьте здоровы, и пусть вам данный сегодняшний день и на будущее сопутствует только удача и хорошее настроение. Будьте счастливы.